Всем привет! Сегодня я снимаю свой второй, свое второе видео в, в, Counter Strike, потому что хотел запросить игру. Сегодня э, вы сейчас не слышите ни звука, ничего, потому что я его отключил, потому что когда я включал, переверял, то меня вообще не послышно. слышно. Я если сейчас сделаю тише, то у меня и голос будет тише. И результата, и результата этого не будет. Зачем мы на этот сервер? Точнее, карту. Counter-Strike тоже давно играю. Пойдем это. Как так? Выслушал. Опять я играю один, потому что друг опять не смог вышить. Ой, секунду пауза. Все, я все наладил. Сейчас. Ну, будем играть. Сейчас. Пару минут. Но я поставлю на что чтобы не тратить время, потому что, как говорил у меня 10 минут. Всем привет, мы начинаем. Не-не, я возьму себе ак всем. Вот мы заканчиваем игру. Переходим на другой сервер, на другую карту. Как будем на ней играть? Хотел сегодня, конечно же, играть не так вышло. Все, мы начинаем. Так, я возьму сюда вовремя, знаешь, что? Эту пушку эту. Как я смотрел сегодня утром, потому что я то видео снимал вечером. Смотрел сегодня утром, что у меня о танке онлайн. Посмотрите первую часть, конечно. И как я там играл то там не прошлый так много просмотров. Там напроложить один просмотр. Почему? Не знаю, но, наверное, из-за того, что э, я только начинаю играть. И поэтому так. Но я захотел утром. Сейчас у нас уже восемь часов. То, наверное, что-то изменилось. Когда буду закачивать это видео на YouTube, то посмотрю, можно что-то изменилось. Но я не уверен. Что -то, что -то и Но можешь сменить, не знаю. Посмотрим. Опять у меня 13-14 FPS. Я думал, что это из-за танков онлайн. Нет, это то, что я снимаю. Потому что когда я не снимала, у меня было 150 FPS, а тут 12. Только на ну, этим я Теперь я знаю, что это точно, что это эта штука. Связано то, что я снимаю. Ну я посмотрю и разберусь в этом. Мы попятили, хотя почти ничего не делали. Опа, сейчас, что меня кинуло сюда? Я что, тут это? Я что, должен этих убивать? Я не понял, а что я что сюда? Я сползаю. Да. Ну ладно, вот какая разница. В лагин есть. разобрать сегодня я снимаю в вчера снимал в танках онлайн онлайн то сегодня снимаю в завтра не знаю как я буду снимать как я говорил как то что я буду снимать по 10 минут потому что это мне не нормально если наберешься много лайков как лайков подписчиков хотя бы штук 5 то я, конечно же, буду в день 5 серий по 10 минут. Сейчас я, хочу, я так и собираюсь, хотя бы надо поехать уже, вы, что, что вы смотрите. Убавилище. Oh. Посмотрим троповик, посмотрим, потому что говорят, что он очень сильный, и он вот постоянно так, когда даже не снимают, а что-то уж контузрайк, потому говорят, что у всех так. Э... Троповик говорят, что он сильный вот этот, он и дорого сто, стоит, 3000, и он очень эффективный, говорят. Ну, сейчас мы посмотрим. Так. Давайте. Это на порта. Я, конечно, уже выпустил их больше. Хотя мне всегда завезет. Учет этого. Поэтому удачу надо испытать. Потому что тут стрелял, потому что там кто то есть. Тут видите, как стреляют. Я снимаю Contra 1.6, потому что другого я не нашел. Если вы знаете другие обновления Counter-Strike. Но это уже чуть обновленная часть, потому что вы на заставке сами видели. Это обновленная часть. Ой, а у меня воздух еще. Это обновленная часть тоже... Э, тоже она чуть-чуть определенная, если вы знаете какие-то новые. Я знаю, что есть Counter-Strike 1.8, но я его не могу скачать. Там мне написано, как скачивать. Я качаю, мне написано 1.8. Я качаю почему-то 1.6. Это самая первая, которая была 1.6 вообще. Ну ладно, пока тут идет... Они пока стреляют, я поставлю на паузу, чтобы не тратить ваше время и мое время. Все, я уже снимаю. Мы уже начали. Для вас это было секунда. Чуть-чуть для меня они чуть-чуть поиграли, конечно. Снимать я буду, как говорил, я по 10 минут. Сегодня будет две серии по 10 минут. Ух, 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 скала колоса сошел вообще. Ой, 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 прямо в голову, ой, ой, ой. Сейчас я поставлю тоже на паузу, потому что мне затруднять ваше э, время. Сейчас сниму две серии, потому что нормально это... Я ж... да, не уже все закончилось, значит мы продолжим снимать. он Ой, мы прервались на секунду. Опять у меня что-то... Ладно, я уже, Сейчас вернусь, секунду. Мы вернулись. Были тут, они поиграли чуть-чуть. Хотя это чуть-чуть было... ...чуть-чуть долго -чуть для меня. И вас... ...секунду, конечно. Но я вернулся. Э, слуш э, слушайте, сейчас я заканчиваю и начинаю нас сразу следующую серию. Сейчас мы доиграем а тут минутку и все. Это как вы знаете, что это все делать тяжело, как для меня. О, прямо в голову. Э, ладно, эээ... Сейчас я сразу начну снимать следующую серию, э, могу сказать всем спасибо, что вам вы посмотрели, это время чуть-чуть э, 10 минут, поиграл я так, может сказать, даже не поиграл, такой же ребенок садился, это я просто сел, ладно, сейчас начну следующую серию, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и всем пока.